Пидорас. Не показать, что я полицейский мигал. Я сейчас их звоню. Ну почему? Что? Ты же обещал черный. У меня не идет уже. Это рыжий пидор. Это просто. Ой, зря. Это рыжий пидор. А ты черное чмо. Посмотрите, пидоры, в камеру. Ветал. Ветал. Ярик. Иди! Илья. Блядь, сука, уёбок. Илья. Не кидайте, сука, так много. О. Это как ты помнишь, как ты себе с брови сжег? Картофелеметом. Ребят, быстрее подкладки, там не Подкладки несите. Ярик, не надо сейчас туда, пустой ветки так разгорятся, я наверх положу. Пустой ветки только погорят. Ярик, не надо сейчас ничего.